Люди привыкли полагать на зрение. Через глаза человек получает почти всю информацию об окружающем мире. Но в глазу при этом всего три вида рецепторов. Они реагируют на три типа раздражителей – голубой, зеленый и красный цвет. Из комбинации этих цветов и складывается общая картина мира. Вкусов мы способны различать гораздо больше. Вкусовых рецепторов у нас целых 29. Но первое место по количеству рецепторов занимает нос. В носу человека 900 видов рецепторов. Укуси меня рецептор. Это ж сколько их у комариной братьи должно быть. У комара, как ни странно, обонятельных рецепторов не так много. Всего около 30. Но использует он их весьма эффективно. Комар способен уловить запах своей жертвы на расстоянии до 50 метров.